Работа пятого созыва началась 15 января 2012 года. В Маслихат района имени Габита Мусрепова входит 14 депутатов, средний возраст которых 49 лет. Каждый представитель партии Нуратан. Среди действующих депутатов 6 женщин. С каждым годом представительницы слабого пола становятся все активнее, отмечают присутствующие. Своим, пусть и небольшим пока опытом, поделился и самый молодой депутат я спросил, Балкума Скорзатна, ну когда же вы мне вручите значок? Балкума Скорзатна говорит, вот когда станешь депутатом, тогда и мы тебе вручим значок. Ну, на сегодняшний день я являюсь депутатом района Маслихата, 14-го избирательного округа. Одновременно я являюсь исполнительным секретарем молодежного крыла Жасутан. Это я в 2008 года в этой должности именно Балкумбская Скорзатна одевала значок Жасутановский в малом зале нашего районного Акимата. Участвуя в работе Маслихаты, депутаты решают важнейшие вопросы различных сфер. Дороги, заработная плата, освещение и многое другое. Интересы избирателей стали их интересами. Серик Татыбаевич – один из первых районных депутатов, руководитель крестьянского хозяйства, меценат, отличник сельского хозяйства, почетный гражданин района и области, по сей день остается неравнодушным к жизни своих сельчан. Не было в те годы ни света, ни значит, заработной платы выдачи очень сложно было. И как я сельскохозяйственный руководитель, вести сельское хозяйство было очень сложно. Не хватало запасных частей, не хватало техники. И в этот период нужно было как бы дать людям уверены, что, что будущее все-таки есть, что нужно надеяться на лучшее. В этом плане мы работ, проводили работу. Первый созыв выпал на далекий 1994 год. Тогда было трудное время, вспоминают депутаты, время разрухи и перестройки. Доверие народа заполучить было сложно, но представители Маслихата заслужили его конкретной работой и ее результатами. Наталья Итова, Куаныш Казбеков, Акпарат.